Посмотрите на эти лесные просторы. Их будущее, наше будущее, зависит только от нас с вами. Чтобы вырастить дерево, нужно 50 лет. А вот эта пластиковая бутылка, если ее выбросить, будет травить природу 500 лет. Если выбрасывать и перерабатывать мусор, мы спасем природу и лес. Мы не хотим, чтобы вместо леса деревьев был лес мусора. Если мы будем перерабатывать мусор и беречь энергию, мы сохраним природу России. А если мы будем